Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі 25 го каналу. Я ведуча Олена Цимбаліста з черговим випуском програми Гість у студії. І сьогодні до нас завітав народний депутат України, обраний від блоку Петра Порошенка, Михайло Валентинович Копцев. Вітаю вас, Михайло Валентиновичу! Здравствуйте, і для початку розкажіть трішки про себе та про свою діяльність. Ми знаємо, що ви вперше пройшли до Верховної Ради, тож розкажіть, чому ви вирішили зайнятися політичною діяльністю. Я обычный человек, я предприниматель, отец троих детей. Вот. И скажу откровенно, я участвовал в первой революции 2004 года. Когда мы ее сделали, мне показалось, что ну, дело сделано, все хорошо, есть профессиональные политики, которые поведут нашу страну в Европу, по моему мнению, это все-таки правильный путь. Но как оказалось, вы все были свидетелями того, что ничего хорошего не получилось. И э, я не скажу, что у меня были на Януковича какие-то надежды, но у меня были надежды на то, что все-таки он подпишет э, договор ассоциации с Евросоюзом. Когда он этого не сделал, то есть я вышел на площадь в Харькове на площадь перед Облрадой, это был конец ноября, у нас было 6 человек, вот. Ну а после этого Киев, Майдан, законы 16 января голосование наших, в кавычках, народных избранников за эти законы. Вот. Потом всем известный расстрел на Майдане. Вот. И я понял, что надо активнее, надо активнее участвовать, активнее участвовать в политической жизни. И я принимал участие в избирательной кампании Петра Алексеевича Порошенко. Я не курировал Змейской район я курировал на тот момент районы, которые непосредственно были непосредственно в близости к оккупированным территориям. Я курировал Изюмский район, Боровской, Шевченковский и Купинский. Вот. Петр Алексеевич победил, и я понял, что надо ну, слово подставить плечо неправильно, но надо быть в команде, потому что если не мы, то кто же? Опять, не дай бог, повторится это 2004 год. Я уже достаточно взрослый человек, я все-таки хочу своїм детям оставить европейское, хотя бы развивающееся общество. Ну вот такой был, был мой путь в политику. Ви є членом Комітету з питань податкової та митної політики. Розкажіть про особливості вашої роботи і взагалі, як працюється народним обранцям нинішнього скликання. Я е, е, пішов в комітет налоговой и таможенной политики, потому что я всю жизнь был связан з производством. Я был директором нескольких производственных фирм. Эти фирмы по своей, по своей специфике занимались импортом, экспортом. Ну и, соответственно, как все, как все директора фирм, я четко понимал, как работает налоговая инспекция, что там хорошо, как говорится, что такое хорошо и что такое плохо. Поэтому то есть, я записался в комитет налоговой и таможенной политики, и я чувствую себя на своем месте, потому что ну, разбираясь, наверное, в 99% вопросов, которые э, ставятся в комитете, должен сказать, что у нас достаточно большой комитет, у нас больше 30 человек. Надо сказать, что э, практически все члены комитета, вне зависимости от того, к какой политической силы они относятся, в том числе к оппозиционному блоку, э, там есть специалисты и э, желание у нас общее улучшить, улучшить, законодательство Украины. При этом, то есть мы, поскольку являемся специалистами, мы не, ну, стараемся не допустить, ну, ошибок, понятное дело, стараемся не допустить каких-то популистских законов, которые на первом этапе, этапе, позволят значит, аплодировать этим законам, а на втором этапе просто могут обрушить какие-то отрасли или какие-то ну, какие -то, значит, создать дырки для, вот, например, таможенных для каких-то дельцов, которые смогут потом это использовать. Должен сказать, что работать достаточно сложно, потому что бюджет дефицитный, наполнение бюджета необходимо, и э, по сути работа комитета сводится к тому, что э, предлагаемые законопроекты всеми народными депутатами, не обязательно членами нашего комитета, проходят так называемую как бы экспертную оценку членов, членов комитета. В этой в этом заседании всегда участвуют представители министерства финансов, всегда участвует представитель ДФС, Державной финансовой Фискальной службы, и нам удается удается, ну, обычно, конечно, представители Минфина и ДФС, конечно, они пытаются не пропускать какие-то законы, которые идут на уменьшение поступления в бюджет. Но в данном случае надо понимать, что не всегда надо затягивать гайки, надо когда-то их отпускать, надо когда-то проявлять лояльность, надо когда-то стимулировать предпринимателей, и тогда наполнение бюджета будет большее. Поэтому как работается? Вот так вот отлично. То есть мы считаємо, що у нас один з найбільш професіональних комітетів, які професіонально хорошо підходить. Так питання стратегічна лінія діяльності вас як депутата Верховної Ради у Харківській області взагалі і в ЗМІ районі, зокрема у нас в Харківській області всего два человека, которые пройшли від партії Блок Петра Порошенко Солідарність. Надо сказать, что на такую большую область это достаточно мало людей. Поэтому ну, задача стоит. То есть я, я и мой коллега Сергей Трегубенко, мы ответственны за Харьковскую область. Поэтому мы обязаны, ну как минимум, презентовать президента в Харьковской области. Мы обязаны показывать о том, каким образом э, работает коалиция, как в коалиции работает блок Петра Порошенко. Надо сказать, что э, фракция блока Петра Порошенко насчитывает порядка 130 депутатов. И это наиболее конструктивная составляющая коалиции, потому что ну, нам, у нас нет желаний выторговывать какие-то себе преференции. Э -э у нас единственное желание помочь нашему президенту действительно реформировать страну. Что касается вашего замечательного района. Я являюсь поклонником вашего района. Более 15 лет я езжу в куропов хутор отдыхать, играть в волейбол, купаться в замечательной речке у вас абсолютно чудесные места это связанные это хутор связан с казачеством с, с эти развалины церкви которая казацкая стоит я, это как это сказать чари, черевно место. поэтому я э, со своей стороны буду обязательно э, ну, помогать если конечно спросят но я надеюсь что вновь назначенный глава эрда кошеленко виталий анатольевич который является представителем, по сути, президента в районе, сможет, как вам сказать, правильно учел этот район. Да? А я буду ему помогать, и поэтому, то есть, что по поводу Зимовского района? Помощь, вселяка помощь и поддержка. Будем работать. Сьогодні ви були присутнім на зустрічі у райдержадміністрації з волонтерами та активістами Зміївського району. Ось як ви оцінюєте роботу зміївських волонтерів за підсумками сьогоднішнього заходу? І як ви вважаєте, яка роль подібних зустрічей взагалі? Я вважаю, що активна часть общества це часть, яка звершає. Ну, Слово революция неправильно, но которая движет общество, которая показывает, куда ему идти. Я считаю, что власти в районе необходимо прислушиваться как минимум, а максимум, а максимум вместе работать над улучшением каких-то вопросов, которые ставят активисты. Я услышал очень много вопросов, которые были ну, не разговоры о чем-то, а конкретные вопросы, о конкретных проблемах, о конкретных направлениях, которые я попытался максимально объяснить жителям района. Мне на самом деле удивительно было слышать: Ну, я рассказывал там, о принципах действия там, Верховной Рады, о том, кто должен, ну, кто посещает заседания Верховной Рады. Кто не посещает, я слышал вопросы. Ну, то есть у меня сложилось, внимание, что, сложилось, сложилось мнение, простите, что ну, жители района достаточно редко общаются с, с, депутатами, которые, с депутатами, которые выбраны от этого района. Но если так происходит, я постараюсь ну, заменить, если, если это необходимо. Вы так само и активистом, и волонтером. Кілька слов прочу свою деятельность. И с собой вы принесли... Аптечку властного виробництва. Расскажите, возможно продемонструйте ее в МИСТ. Моя волонтерская деятельность началась в конце апреля прошлого года, когда первые заградительные отряды между Харьковом и границей с Российской Федерацией были поставлены в районе, в районе Белгородского перехода. Вот. Ну, было страшно смотреть на этих ребят, которые это было лето, но они были голые боссы в полном смысле этого слова. То есть мы стали находить форму, приходили, приносили им форму, то есть привозила, привозили еду, которую какую-то, которая была необходима. Вот. Но в реалиях это трансформировалось более, но ну, по моему мнению более серьезные, значит, действия. Мы были из Харькова первыми, кто зашел в освобожденный Славянск. Это было 6 июля, как я помню, сейчас еще э, э, зачищали снайперов на, ну, на окраинах города. А мы тогда уже при привезли, там у нас, по-моему, было 6, 6 фур гуманитарной допомоги, которые мы купили этой же ночью. То есть мы сделали серьезную выручку там, метро в супермаркета. То есть и раздавали. Это, был, это было страшно смотреть, смотреть на этих людей. Э, люди, которые не видели два месяца воды, люди, которые жили без электричества, я не говорю о еде. Вы знаете, я не, даже не представлял, что в 21 веке возможно вообще такая, возможно, такая ситуация. Мы приехали в один из, ну там Славянск такой раскиданный город немножко, мы не поехали в центр, потому что в центр поехали армейцы с гуманитаркой, мы поехали в отдаленный район. Вы знаете, мы ставили машинами, это была абсолютно мертвая тишина, какие-то поодинокие люди, которые ходили. И вот в течение пяти минут постепенно, как муравьи, люди спаслись, они выстроились в эту очередь там очередь была, там, я не помню, там, ну, не меньше 200 человек, то есть мы постоянно отпускали, но очередь семьи росла, росла и росла. И вы знаете, я, я привык, э, вот выражение, такого, выражение лиц людей, такое, я видел, наверное, там, в фильмах о, Великой Отечественной войне. Я никогда не подумал, что в 21 веке, что можно довести людей вообще до такого состояния. Вот, это была моя первая такая как бы крупная, крупная волонтерская какая-то акция. Потом, потом был, была станица Луганская, потом был металлист. Ну, почему мы туда ездили? Потому что и ездим до сих пор. Я, я, просто попал в аварию, я меньше стал ездить, но я расскажу позже, что я стал делать. Вот. Почему станица Луганская, почему металлист? Потому что м, обычно все волонтеры, когда вот киевляне, ребята западной Украины, они доезжают сюда до западной как бы, оконечности, оконечности АТО. Они доезжают вот часто там до Краматорска, там, где находится штаб АТО. Ну, и там тоже ребята, там тоже воины. Но вот те вот далекие части, станица Луганская, крайняя восточная точка, там тем более воюет наша Харьковская 92-я, туда мало кто доезжал. Поэтому мы для себя поставили задачу не просто поставить птичку, мы что мы что-то поехали и привезли. Нам была задача доехать к нашим ребятам. Кроме того, мы и сейчас помогаем пограничникам тем, которые стоят вдоль границы, которых обстреливают, то есть, к которым вообще никто не доезжает. Вот. Поэтому какое-то время, вот июль, август, сентябрь, мы ну, достаточно часто туда ездили, мы доезжали аж до металлиста, когда вот, э, линия разграничения происходила практически по окраинам Луганска. Вот. Потом, когда мы меня избрали в Верховную Раду, Конечно, для этого для поездок времени не осталось, ну, потому что у каждого свой фронт. У кого-то волонтерская деятельность, у кого-то окопы, блиндажи, у кого-то такая же работа в парламенте. Поэтому я выбрал для себя три основных, три основных э, направления, которые я, которые я делаю сам, я и моя семья. Это первое это аптечки для армии. Мы изготовили на сегодняшний момент порядка 3000 аптечек. Сюда в аптечку входит кровоостанавливающий аппарат Целакс, который мы везем из Соединенных Штатов. Сюда, сюда входит жг, кровоостанавливающий жгут. Сюда входит более утоляющий Нолбуфин и э, много достаточно лекарств, которые помогают ребятам выжить. Этими аптечками мы снабжаем пограничников и 92. -го. Сейчас была ротация, э, уходило там 150 человек, мы всех обеспечили аптечками. То есть мы четко понимаем, вот исходя из нашего опыта волонтерской деятельности прошлых, прошлых месяцев, что, наверное, это не очень хорошо сгружать, куда-то в штаб эти аптечки. Ну, никто не знает, куда они доходят, они до всех не доходят. То есть мы четко каждому бойцу в руки даем аптечки. Более того, у меня взять воюет в станице Луганской. То есть ну, наша семья принимает участие не только какими-то волонтерскими Деяниями. То есть конкретно наш старший лейтенант Миссюра с автоматом в руках, сейчас он, правда, в госпиталь попал, но, слава богу, живой. Вот. Потом есть еще, э, еще программа, она летняя программа, называется «Вода для армии». Мы э, снабжали летом э, 93-ю бригаду, это Днепропетровская бригада. Они воюют на западе Донецкой области, в той части, там, где э, после взрыва канала Днепр-Донбасс, Практически высохли колодцы. Так вот, в течение нескольких месяцев лета, вы помните, оно было жарко. то есть мы привозили практически на передовую по 2-3 фуры бутылированной воды еженедельно. Вот. А, скажи, хочу даже похвастаться, что на фотографиях в Донецком аэропорте, то есть мы четко увидели фотографии на вышке, фотографии нашей воды, потому что мы специально делали такие наклейки, написано там «вода для армии, не для продажи», чтобы, не дай бог, никому не захотелось их куда-то перепродать. И третье направление – мы сами выпускаем беспилотники. И это их не десятки, на сегодняшний день мы выпустили 5 штук. Вот. вот сейчас 4 штуки беспилотника ждут вручения это, ну, это будет там в Мариуполе. Ну, есть, есть подразделения, которые мы пообещали. Ну вот поэтому объять, нельзя объять необъятное. Я для себя, я для себя сделал вот, такую, вот такие программы, я их курирую, спонсирую. Ну, вот, помогаю так. И на самостану кілька слов Змеевского району. Как я сказал, что я являюсь поклонником вашего района. То есть, ну, большего эстетического наслаждения, чем от вида донца, от вида коропового хутора, от сбора грибов в районе вот Комсомольского. То есть я никогда эти, эти замечательные белые грибы, эти замечательные, значит, маховики, я дав дав давно уже не было. Вот поэтому вашему району природа дала все для того, чтобы здесь жить и наслаждаться жизнью. Наша задача, ваша в первую очередь, моя, поскольку мне поручили, как народ поручил это делать, убрать эти все ужасные проявления коррупции, которые портят нам жизнь, убрать вот это вот, я не знаю, я не знаю, как, как сказать, но вот это вот все, вот это вот все негодяйство, которое происходит, и продолжать строить жизнь для наших детей. Потому что, то есть на самом деле, знаете, я для себя думал: ну, я, я предприниматель, я там зараб, зарабатываю достаточно денег, кстати, все в декларации описано, поэтому вот, я не боюсь этого говорить. Можно было сесть на машину времени, получить недожительство в Германии и, грубо говоря, приехать туда, где, которой Украина, может быть, будет через 100 лет. Вот. Но быть всегда иммигрантом, быть всегда. Ну, это неправильно сказать человека второго сорта, но бы всегда чувствовать себя не в своей тарелке. Я это знаю, потому что я какое-то время прожил в Чешской Республике. Там отличные люди, но это не наши люди. Поэтому мы вернулись сюда с нашими детьми для того, чтобы сделать эту страну для них. Ну и конкретно, в частности, из Минского район тоже. Поэтому я желаю вам успеха, желаю себе успеха, желаю нам всем успеха в, реформаторских деятельности. в реформаторской деятельности. Надо жить по-новому. Дякую вам, Михайло Валентиновичу, за цікаву та змістовну бесіду. А я нагадую нашим телеглядачам, що в гостях у нас був народний депутат України від блоку Петра Порошенка Михайло Валентинович Копцев. А я з вами не прощаюся. кажу до нових зустрічей в ефірі. Спасибо.